Концертом на площади Пушкина в Иванове отметили День государственного флага. Весь вечер 22 августа со сцены звучали песни, посвященные стране и ее главному символу. Возле фонтана с танцами выступили ребята из студии «Возрождение» и «Dance Style». Традиционно они были одеты в цветах российского флага. Увидели зрители и большую танцевальную тренировку. Для жителей и гостей города ее провели участницы конкурса «Ивановская красавица». В завершении вечера на площади развернули огромный триколор длиной 37 метров, с которым каждый мог сфотографироваться. Бело-сине-красный флаг олицетворяет великое прошлое нашей страны и ее устремленность в будущее. Отметить государственный праздник в Иванове собрались несколько сотен человек.